Ми всі задоволені. Ми виграли. Виграли все по ділу, думаю, все закономірно, по грі. Йдемо далі. Що стосується сьогоднішньої гри, то можу відповісти на запитання, які вас цікавлять конкретно. Колеги. Питань нема, Все, дякую. Игра была тяжелая, но я думаю, все равно, что мы не заслуживали поражения. Два стандартных, к сожалению. Первый гол, я думаю, там нарушения не было, когда был штраф. Ну, это такое дело, я судей никогда не обсуждаю. Два, вот это что плохо, два стандартных и изобили. Я считаю, что мы не заслужили поражения. Игра была такая вязкая, тяжелая. Ну, понятно сейчас, по... в марте всегда, она только начало сезона, и это после это межсезонье. Конечно, будет тяжелая игра. Поэтому, конечно, были ошибки. Я недоволен некоторыми игроками. Не хватало, я считаю, что Шарпара сегодня не хватало. Потому что все-таки он игрок высокого уровня. Поэтому комментировать тяжело, потому что мы знали, что они будут играть на контратаках. Не совсем. Потому что кто... Не надо конкретику, это конкретика я буду разбираться с конкретикой. Они должны выходить и усиливать игру. Ну, я же говорю, есть проблемы, есть. Поэтому будем разбираться. Сейчас сразу после игры, оно тяжело сделать. Посмотреть надо спокойно, посмотреть игру и потом разбирать, анализ сделать. Самое по ходу сразу после игры тяжело давать. Надо посмотреть еще внимательно, что славочки, все равно не так-то видно. А наши стандарты не угловые не шли? Ну вот мы работали, работали, вот видите, работали, работаем на стандартами. И что как у наших ворот, это беда. Это беда, я смотрю, еще я просматривал несколько игр и очень много нам забивает в том числе... Круги тоже сбивали очень много со стандартных положений. Поэтому я акцент мы работали, и в Турции работали, и вчера даже делали акцент внимательно, внимательно, стандартное положение. Это сейчас в современном футболе, в принципе, это сейчас одной шанс забить мяч. Потому что при прочих равных где-то там тяжело забить с игры, допустим, стандартные очень много влияет. Не, вот вот судей... не, я не оцениваю. Бог судья. Бог судья, говорю, я никогда судей не, не это не оцениваю. Первый тайм очень грубо Ну, наверное, знаете, это эмоции, наверное, хотели, знаете, как они хотели. Эмоции, да. Надо эмоции, надо я. Ж, хотя я говорю, холодная голова должна быть, все равно. Холодная голова должна быть. будут в Посмотрим. Посмотрим. Ну хотите, чтобы я все рассказал, да? Ну, для соперника, да? Чтобы соперник знал уже, да, как играть. Ну, это ж, нет, конечно, что-то будет, посмотрим. Кто в каком состоянии, что к чему. хлопцы изменили свою раздевание? Вы изменили миссию Да я думаю, что это что-то мелочи. Это, давайте сейчас можно вообще раз вот, Тогда тренера поменяли, тоже вплынуло. Всех сейчас будем, давайте всех поднимать. Ну, это я считаю, это. Знаете, как это? Это, как говорится, зацепки разные, которые в жизни они не решают. Вы ещё... оптимист? Конечно. Еще запытание, коллеги. Ну, Майкон сыграл 10-15 минут активно все-таки, да, боролся. А Пичкур как, вы, как сыграл? Нет. Вы еще? Пичкур. Ещё а, Пичкур. Хотя вот трибуны кричат, все, понимаете. Вес. Надо еще, да, он 2 а минуты не сыграл, все. Потом не видно было. Понимаете, в чем дело? А? То -то не краще? Ну. Так человек, который выходит на замену, молодой человек, он должен усиливать, а не просто. Еще хуже играть, чем Филипчук. Не согласны? Ну, все, согласен. согласен. Ну, некого Шарпа. Я говорю, шарпера, я говорю, что не хватало Шарпа сегодня в этой игре, который хорошо читает игру и который ведет игру. Поэтому... Еще два высоких нападника, а туда практически ну, не было не не ни способ, ни, сгры, ни Ну, так. я же говорю, не ва... ва... Да, неважно не сыграли... Это же понятно, что неважно сыграли крайние полуочистники. Конечно. Конечно. Романчук, не вас? Нет. А Рамон, левша, играет справа, это так само, да, Ну, я, я, я вас прошу... Вы помните, знаете такого игрока Рубен? Он слева, справа играет. Это все, это все и грамоты, поверьте мне. Честно. Человек, если играет, так он играет и слева, и справа. Ему наоборот, это же, я считаю, левому ногу справа лучше играть. Он и в середину, и справа подать, а в середину можно и пробить. Это все такое относительно. Все же в футбол развивается как? Что давайте поставим, все, вот я и играю. Футбол же надо, чтобы футболисты были универсальные. Чем больше универсальных футболистов, тем будет класснее команда. А? а? Ну, посмотрим сейчас, пока мисс лечится. Ну, ну что, даже... Я посмотрим. Ну, еще не бегал даже. Это очень серьезно. получилось в том стыке две штрамы. Голеностоп и там надкосница сильно.